Меня зовут Оксана, 34 года. У меня ребенку 4 года, дочка. Значит, полгода мы пользуемся прибором. До этого с ребенком было что? Значит, часто болела. Болезнь всегда начиналась ночью, всегда начиналась с ларингита, то есть это лающий кашель, ребенок задыхается. Вот, как бы в панике с мужем просыпаемся, начинаем лечить ребенка. Вот, и так каждый раз. Могла через 2 недели опять начинать болеть. Потом что еще? Диатез, аллергия сильная на сладкое. Вот, очень много антибиотиков пропили в связи с тем, что часто болели. Вот. Потом ребенок застудился, как это называется? Ну, в общем, нет, цистит. Застудился, цистит был, жаловалась. Значит, когда узнали о приборах, сразу же купили DETA Up, стали ставить дренажные программы. За полгода что мы имеем? За все полгода ребенок у меня болел 2 раза. Первый раз она болела, болезнь прошла, ну, как бы легко, очень быстро. Ночью теперь ничего не начинается. Если начинается, то только, ну, как простыло, так и начинается. То есть сопли, сразу сопли потекли. Раньше у нас такого не было. Тут же симптомы наставим, тут же, как вот, быстро, через день-два ребенок уже идет в садик, ничего не болит. Первый раз она проболела, я ее пролечила приборами. Второй раз у нее только началось, симптомно поставила ей приборы DETA Up, и на следующий день уже ничего не было. То есть ребенок был здоров. По поводу цистита сразу же стали ставить программу по циститу, и с тех пор больше жалоб нет никаких на цистит. Значит, то, что вот руки, у нее руки чесались очень сильно, днем и ночью руки постоянно чесались, до крови расчесывала все руки. Сейчас, значит, спит спокойно, ночью вообще не чешется, потому что на программе, на аппарате ритм выставляем сон, по сну программу, чтобы спала, хорошо расслаблялась. Значит, руки сейчас у нее не чешутся, не зудят. И это несмотря на то, что мы еще не убирали никаких ни паразитов, ни бактерий, ни вирусов. Мы только дренажи делали. Дренажи, детоксикация. Вот. Ребенок стал хорошо есть. Потом, значит, что еще? Меньше тяга к чипсам, вот к такому вот. Раньше вот ей очень хотелось, теперь вот она как-то вот спокойно к ним относится, ест хорошую еду. Потом, значит, еще муж. У мужа, значит, до использования приборов проблема была, почки тянули, болели, почки тянули, плюс работа фотографом, то есть свадебный фотограф, очень много аппаратуры носит, спина уставала. Вот. Сейчас, значит, использует прибор, спина не устает, с работы приходит не уставший, ставим программу и активная защита, и усталость спины выставляется. Программу по почкам убрали все боли в почках, почки его вообще не тянут, не беспокоят. Вот. И сейчас он приходит с работы, отработает целый день на свадьбе, он приходит вечером, ночью уже там в 10-11 часов, и он говорит: я не устал, я чувствую себя хорошо. А раньше у меня такого не было. Потом у него еще были головные боли, часто пил таблетки от этих головных болей. Сейчас головных болей нет, либо если она появляется, только начинается, сразу же программа по головной боли, и он говорит: мне все прошло, Оксана, все нормально. Вот. Ну, в общем-то, вот основные такие вот проблемы были убраны. Ну, а ваши отношения? Приборы DETA, я уже не представляю, как можно без приборов иметь детей и не пользоваться прибором. Дети болеют. Очень много в моем окружении, вот у знакомых детей болеет. Как справляться с помощью лекарств, если лекарства вот только загоняют? В нашем случае они только усугубляли ситуацию. Никакого излечения не было. Привыкание еще. Привыкание, да, то есть уже меньше действует. Сейчас вот эти приборы DETA, то есть это каждое утро активная защита. Это вечером программа по спокойному сну. Ребенок спокойный, здоровый. Даже если поспал поменьше, она не просыпается капризной. Она все равно хорошо встает, замечательно. Что без приборов делать, я просто не представляю.